Называем свой репортаж. Если есть ад на земле, то это черкасские дороги. Жители города Черкаса, а также гости. Милости просим в ад. И объездная дорога через район Луначарки на Смелу в этом направлении. Поехали. В том году мы делали уже этот репортаж и все помните какая была дорога и ее отремонтировали будем так говорить теперь посмотрите сошел снег и что осталось с этой дорогой это объездная дорога сюда фуры идут на объезд сюда на смело в том направлении на одессу на кировоград спросите у дальнебойщиков, как им вот эта вот трасса наша. Скорость сейчас ну, у нас ну, 10 километров, наверное. Вот посмотрите, как идут машины. Это представляете, да? Это люди э, гробят все в этих машинах. Это Не говоря уже про грузовые, э, уже про легковые. А люди ездят каждый день на работу. С Геранимов ездят, с все ездят каждый день по этому аду по-другому он не назвать я не знаю наши руководители наверное просто ну не видят что творится под носом а, и это та же самая дорога которая плавно перейдет из одного ада в другой ад это вот та смеля которая идет дорога на смелу и никто разумительно не может сказать когда вообще э, можно это сделать раз и навсегда и забыть про этот кошмар почему-то я думаю что он выгоден этот кошмар Смотрите, заасфальтировано было ровно перед зимой, в ноябре месяце. Наверное, вот посмотрите. Это сделали ремонт. Сейчас опять закончится лето, закончится осень. И в декабре, я думаю, начну где-то делать, когда будет лежать снег это по новым технологиям, по-украински. Плошная яма, тут надо не ямочный ремонт делать, здесь надо просто сделать нормальную дорогу раз и навсегда. Так сюда ходят фуры, которые это разбивают, понятно, потому что это объездная дорога есть. Хотелось это услышать просто от наших руководителей области, районов, когда, слово когда, это когда здесь будет сделана дорога. Тут это просто кошмар. Только в Черкасах могут быть такие дороги. Посмотрите, что творится. Я понимаю, где-то еще, где-то в таких отдаленных от города каких-то селах, где действительно там не ступает нога человека, но прямо в Черкасах и возле Черкас, это надо только так уметь быть хозяином будем только слышать, что нету денег для того, чтобы сделать дороги. Уходит дорога на Смелу, вот это ад туда, где еще Смелянская трасса. А мы еще заедем сейчас в Геронимовку, тоже покажем, какие здесь дороги. Люди каждый день мучаются, и преодолевая препятствия. Тоже вы обратите внимание, я, ямочный ремонтик происходил. Такое ощущение, что в прошлом году дороги были на порядок лучше, чем в этом году. В этом году уже это просто даже не знаю, как назвать. Смотрите, это гернималка. Выезжаем, посмотрите на эти дороги. В том году засыпали то же самое, а когда дожди, когда снег, это такие технологии. Посмотрите, что творится. Сейчас придут ногами, притрусят асфальт. Попрыгают и все, считается. Денег получили. Считается, что все сделали. Посмотрите сюда на эту дорогу вот смотрите это да. сельская рада иронимовская а вот что творится посмотрите размерчик идем вот церковь это дорога к церкви ну разве так может быть скажите Самое интересное, что когда сюда приезжают президенты, находятся деньги, находятся средства, выделяют, сделают это все. С 2014 года эту дор дорогу делали 4 раза. Ну, посмотрите. Сплошная не дорога, а сплошная яма. Ну, нету даже хотя бы выборочно где-то хоть проехать, чтобы этого не было. Вот мы находимся в самом центре Геронимов. Посмотрите. ощущение, что у нас здесь происходят военные действия. Не в Луганске, не в Донецке, не в Орловке. Здесь. Вот. В Веронимовке. Под Черкасом. Было время, когда автобусники отказывались вообще ехать сюда. В Веронимовку, потому что они проехали и автобусы уходят на ремонт. я думаю, что недолго осталось, чтобы это было. У нас, наверное, продуктивно, когда достанет, достают народ, когда он выходит перекрывать дороги, тогда как-то реагирует власть на вот это все, тогда видят. Мы же не просим, чтобы нам что-то сделали, но мы платим налоги, покупаем бензин. И тут же куда-то деньги на эти дороги. Зачем нам слушать, что есть деньги, нету денег. Это же не наши проблемы. Вы же когда заставляете народ платить за газ, за воду, за электричество, вы же не спрашиваете, есть у человека деньги заплатить или нет у человека денег заплатить. Один единственный раз сделайте ее и забудьте. Не делать эти ямочные ремонты никому не нужно. Это уже, я не знаю, ямочный ремонт можно себе во дворе сделать, ногами попрыгать. Но не там, где ездят фур. Зимой ямы вот такие, вот, а летом сейчас будет смола, что все прилипает, и все машины в смоле, и все это на машинах, и люди страдают, и тут вымывают вот этот от, от битума это все за свои деньги, и никому это не интересно. Надеемся, что наши руководители области, районов нас увидят, услышат и примут какие-то меры по поводу, чтобы устранить вот этот ад.